После того, как мы всю рыбу разделали, сколько получилось икры с 5 самочек, мы ее симужим. Это соль, сахар в ровных пропорциях, плюс немного укропчика, петрушки и перца. Вот так засыпаем это солью, смесью этой с сахаром. Засыпаем всю рыбку. Пересыпанная рыба, вот переложенная лавровым листом, все убирается в холодильник на 24 часа. Через 12 часов переворачивается, местами меняется и настаивается. После этого она вакуумируется и убирается на проморозку на 2 недели.